Утро доброе. А неплохую игрушку ты раздобыл. Какой-то ты зеленый, Хорниголд. От зависти? Потому как у меня больше? Да, небось, опять эта дрянь с Ямайки. Предпочитаю испанский. Итак, ты обзавелся роскошным бригом. Ладно. Я научу тебя управлять им. И заодно тому, как брать приз в бою. Тач, жди в старом рыбачьем поселке. Ага. Где твой рулевой, Конвей? Люблю сам вести свои корабли, Бен. Так надежно. Вот достойный приз. Отлично. Теперь сближайся. Когда ты уже взял приз, демонстрируй власть и требуй от пленников огромного уважения. Это подчиняет тех, кто слаб в море. Запомни, твоих жертв всегда должна страшить мысль о том, что ты в любую минуту можешь переменить свое решение. И приспособиться. Стреляй сколько угодно, если будешь осторожен. Только не затопи корабль. Улавливать груз из моря не весело, но и это возможно. Корабль не на ходу, к тому же зачерпнул порядком воды. Довольно палить, иначе попросту затопишь его. Кутенго он бендия, сеньор. Я капитан Хорнигол, а это моя команда. Мы моряки, как и вы, но цели наши весьма разнятся. Ибо мы жаждем лишить вас благ земных. Однако же мы пощадим жизнь всякого на этом судне, кто покорится нам. Все ясно? Ну, мы маты, сеньор. Тенго фамилия. Се ло суплико. Кто здесь знает английский? Инглес? Мало. Скажи, друзья, мы забираем ваш груз, но никого не тронем, если все будут спокойны, как паруса в штиль. Ясно? Повторить прошу. Да чтоб вам лопнуть. Заприте их в трюме и забирайте все, что не прибито. Захватили груз. Пригодится, чтобы улучшить корабль. Не по себе, когда в трюме столько ворованного груза. Привыкай. Еще несколько таких призов, и считай, день удался. Паруса отдать! Бойки вниз, по местам! Иди, Марселян, Марселян! Трави, Нагитовы! Набрать скорости! Идем в шторм, капитан! Забивай! Частые вражеские патрули, капитан! What will we do with the drunken sailor?
Слышали капитана? Добыча, Кенвей. Еще с полдюжины таких дел и денег на год хватит. Вот продадим груз и добавим еще пару безделушек на твою карту. Что мне будет? Я ищу приз, которого хватит на всю жизнь. Я буду королем Вест-Индии. Вспомни, мы сбежали в Насау, чтобы забыть про королей. Что ж, буду благородным и состоятельным джентльменом. Хватит уже про свою красотку. Наш дом Насау. Не Англия. Ты не мечтал о большом пушке? О корабле, где столько золота и серебра, что тебе на всю жизнь хватит. Мечтал. Но что с того? Неплохо бы найти десяток ничейных сундуков с золотом. Но это, как честный король, редкость. Sharks will have his body and the devil will take his soul. Oh, poor old man. Рифит все Марселя! Марселя! Рамселя!
Бомб Рамселя! Лиселя! Спустить бомб Рамселя и Марселя! Паруса отдать! Круче к ветру! Отдать Марселя и бомб Рамселя! Спустить Рамселя и бомб Рамселя! Отдать все! Вперед! Чтоб каждый парус наполнился ветром! Все паруса... Живее, ребята! Лишнего не дам! ¿Qué puedo hacer hoy por usted?